Урок 10. Величественно имя Твое, Господь. Будь прославлен во веки веков. Господь, мы просим Тебя, двигайся в Твоей силе на этом месте сегодня. Дух Божий, Ты есть наш учитель. Мы не полагаемся на себя, мы не полагаемся на свои знания, на свои способности. Мы полагаемся на Духа Святого. Дух Святой, покори, Господь, Слово нам. Яви Твою истину нам. И чтобы Твое имя прославилось, Господь. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: Аминь. Будьте благословенны. Слава Богу. Тема, которая у нас была какая? Тема подготовка к служению. Это общий курс, который у нас есть. И сегодня тема у нас будет такой: лидер должен поднимать других лидеров. Такая тема. Лидер должен поднимать других лидеров. То есть, если ты лидер, ты будешь работать над тем, чтобы другие лидеры поднимались. Если ты лидер воистину, ты будешь выкладываться. Ты будешь работать над тем, чтобы возле себя создавалось общество лидеров. Цепочка лидеров. Ты будешь работать над тем, чтобы другие люди осуществляли свои мечты. Чтобы другие люди состоялись как лидеры. Чтобы другие люди достигли того, что Господь имеет для них. Для этого тебе, как лидер, необходимо знать, что если ты пастор, допустим, или лидер в каком-то служении, что Бог автоматически тебе не будет приводить готовых лидеров. Не ожидай никогда готовых лидеров. Не ожидай, что автоматически будут лидеры приходить в твое служение. Если ты пастор, не молись, Господь поднимай лидеров. Это как я в начале нашей церкви. Я молился, много времени тратил на молитвы. Господь, подними лидеров. Я прошу тебя, эти лидеры, Господь, подними лидеров. О, Баша, Баракаса, Яла, Бахаса. Но тайна заключается в том, что Бог не посылает лидеров, как манна с неба. Бог дает тебе материалы. Бог дает тебе ресурсы. Сырье Бог дает. Знаешь, какое сырье? Это то, что Бог дает. Бог тебе будет дать сырье, как пастор, как лидер. Потому что в каждом сырье есть конечный продукт, если ты сможешь обрабатывать сырье. То есть, как лидер или как пастор церкви, Бог, Он пошлет тебе людей. Бог пошлет тебе готовые души, которые просто придут, чтобы их проблемы, допустим, разрешились. Они просто придут, ищут, сами не знают, что они ищут. Они просто придут, будут надеяться на то, что ты помолишься за них. Они просто придут, ищут исцеление или семейный покой. Но ты должен предвидеть и сквозь их проблемы, сквозь их нужды, видеть то, что Бог не только желает разрешить их проблемы и нужды, что Бог больше того желает превратить их в сильного мужа или жену Божию, который не просто собственные проблемы будет переживать, но который будет помогать уже другим людям избавиться от их проблем. То есть ты должен видеть в каждом человеке, который Господь приводит в твое служение как потенциальный лидер. Ты должен работать над тем, чтобы каждый человек, кого Бог приводит в твое служение, стал великим мужем или женой Божьим. Ты должен работать и убедить его. Даже тогда, когда он сам сомневается в этом. Обычно, когда мы приходим к Богу, мы думаем, Бог меня не может использовать. Я такой грешный. Я такой слабый.
немощный. Но ты как лидер, в том-то и дело, что ты лидер. Ты говоришь им о том, что у Бога есть предназначение для тебя. У Бога есть призвание для тебя. Бог не зря тебя создал. Бог имеет судьбу, великую судьбу для тебя. Ты станешь кем-то во Христе Иисусе. Ты род избранный. Ты царственное священство. Ты человек призван, чтобы возвещать славу призвавшего его. Ты больше, чем ты думал. Ты больше, чем ты о себе думаешь. Есть что-то в тебе, которое должно выйти наружу. И ты как лидер. Это то, что тебя делает лидером. Твоя способность дать людям видеть то, что Бог хочет, чтобы они видели. Твоя способность превратить немощного в сильного. Твоя способность превратить дрожающего, новообращенного, смелого евангелиста. Твоя способность. И эта способность решить твою судьбу. Это способность определить твою судьбу твоего служения. Это труд твой, способность твоя поднимать других лидеров, скажет, какая церковь, какое служение у тебя будет на будущее. Если ты можешь работать над тем, чтобы каждый человек, который придет к тебе, стал совершенного, зрелого, служившего служителя. Нет ограничений тому успеху, который Господь тебе даст. Нет ограничений того прорыва, того великого призвания, великого достижения, которое ты будешь иметь. Я вчера на служении дал пример об одном молодом человеке, который в нашей церкви говорил мне, что у него будет в этом году, за этот год, у него будет 100 домашних групп. От его служения пойдет 100 домашних групп. И это минимум. А максимум до 300 домашних групп. Он просто видит, и он уже разработал все. И по планам, по бумаге, как он разработал, это серьезно. Он просто брал и решил просто буквально исполнить все то, что я проповедовал. На лидерском. Он говорит, что хорошо, все, которые будут, он поставит своих 5 людей, которые у него на сегодняшний день, на то, чтобы они ловили все, кто будет каяться на служение, они остаются. Все, которые каются, они приглашают к себе на домашнюю группу. Все, абсолютно, кто кается, не важно в каком районе они живут. И они достаточно дисциплинированы, чтобы оставаться на все служения. С утра до вечера. С 10 утра до 6 вечера. И они готовы платить эту цену. Потому что они говорят, мы будем иметь достижение, мы будем иметь успех. И их план заключается в том, что 300 человек придет к ним на группу. И они также разработали план, чтобы каждый из них стал лидером. Я говорю, это человек пошел по моим стопам. У меня есть такой схватка в духе. Я люблю так работать. И я смотрю на себя, я думал, я какой-то сумасшедший, что, наверное, вокруг меня никто не так не делает. У меня я слишком фанат, я слишком экстремист. Оказывается, есть люди еще такие, которые могут быть максималистами в духе, которые могут быть действительно реваншистом в духе. Это молодой человек, 22 года. И он пришел ко мне и говорит, пастор, я хочу брать у вас разрешение. Я говорю, какой? Он говорит, вы однажды говорили на лидерском, что мы можем сами создавать свои, чтобы организовать школы для новообращенных. То есть он говорит, что я не хочу, мы не будем ждать, пока церковь будет организовать школу для новообращенных. Кто-то идет туда, кто-то не ходит туда. Мы будем сами организовать школы для новообращенных, которые идут к нам. Которые будут каяться в нашей, которые будут каяться или которые будут приходить к нам. Мы будем организовать в нашей домашней группе школу для них. И мы будем проводить с ними
эта книга «Следуй за Иисусом». И после этого мы поставим их поставим на другую школу подготовки лидеров, которые прошли другие, но которые все пастора считали. Он говорит, что я сам буду проводить эту школу для них и эту школу для них. Как только что они заканчивают эту школу, я записывал их сразу в следующую школу. И как только что они заканчивают эту школу, тогда все начинают слышать. Это будет обязательная программа для всех, кто приходит к ним на домашние группы. И как только что они заканчивают это, автоматически они начинают слышание кассеты. Они уже закупают кассеты в моей лидерской школе. И после этого они становятся, их ставят лидерами. Кто-то сказал класс. Я скажу, молодец, действительно правильно. Человек имеет силу. И Бог говорит, что эти люди намеревали в своем сердце своем. И никто их не может остановить, потому что они приняли решение. Они намеревали в своем сердце, никто их не остановит. Потому что они видят это в духе. Я хочу бросать и тебе призыв. Быть но быть авангардом для Иисуса. Поэтому я уже начал молчать. Я не знаю, почему люди не могут иметь успех в служении. Я не верю в том, что ты просто призван быть неудачником. Я не верю, что кто-то призван быть неудачником. Наша проблема в том, что мы отказываемся быть первоходцами, как мы говорим, да? Первопроходцами. Мы отказываемся быть такими. Мы отказываемся делать что-то новое, которое кто-то нам не подсказал. Мы отказываемся открывать новые территории, новые территории для Христа. Мы отказываемся делать то, что кто-то еще не делал. А я вообще-то есть такой человек. Я не хочу делать то, что другие делают. Я хочу делать больше, чем другие делали. Или делают. Я хочу бросать вам весу, будьте такими. Вени в церковь, где пастор проверяет, что ты делаешь. Что ты там не делаешь. Я не контролирую. Я не такой человек. Я наоборот толкаю людей. Иди делай что-нибудь. Делай что-нибудь от тебя. Я не говорю, почему это делала, почему ты это не так делала. Ну иди делай что угодно. Самое главное, чтобы люди спаслись. Чтобы люди познали Иисуса. Ты говоришь, что я не буду это делать во имя твоего. Не делай твое имя. Чтобы что-нибудь только получилось. Как вы думаете? Вы думаете, вместе с Богом все возможно для нас? Вы думаете, мы все можем во Христе Иисусе, укрепляющий нас? Поэтому закинь сеть. Как это? Забрасывай сеть. Давай в твоем разуме. Закидывай сеть. Забрасывай вперед. И ты увидишь уловы огромные. Посмотри, как ты думаешь? Сколько ты сможешь закидывать таким образом? Сколько ты сможешь? И получится. И я сказал моей жене, если это получится, они из-за этого, знаешь, что она делала? Он взял одну девушку. Он работал над ней и поставил ее эту девушку лидером. И сказал, ты будешь таким же образом, как я, тренировать все девушек, которые приходят на домашние группы, чтобы они тоже автоматически стали лидерами женских служений. Параллельно со мной ты будешь работать. Параллельно со мной и ты будешь работать. Другие лидеры, которые под ним. Параллельно со мной и ты будешь работать. То есть такие масштабные стратегист. И я думаю, что мы все должны быть такими стратегистами в духе. И я работаю над тем. Я молюсь Богу, чтобы в этом году у нас было 1000 групп, 1000 лидеров. Мне нужно 1000 как минимум. И я не вижу причину, почему вы должны закончить эту школу подготовки лидеров и не быть выдающимся, не просто лидером домашних групп. И не быть успешным. Я не вижу почему. Я не вижу, почему вы должны сюда приходить и слушать меня, слушать, и не практиковать то, что вы будете слушать. Тогда зачем сюда приходить? Мы тогда будем знать, что тебя не было.
Este tu je hadil tu da sem trati svoje vreme aje. Te bijeni kiza kodirovan. Što te dođem su da iti u neku da buži. Te će sam sosveno po svoje buži rano že prišlo. Тогда используй это к своему благу. Иногда используй это к лучшему. Тогда вновь жизнь. Тогда, подумай, как это может принести пользу. Максимальную пользу. И для этого, поэтому я иду шаг за шагом. Для этого, братья и сестры, если ты уже лидер, или если ты вообще еще не стал лидером, тогда зачем ты слышишь эту лекцию-то? Тебе надо же практиковать. Не просто теорию набирать. Тебе надо практиковать. Это, конечно, да, не значит, что ты станешь пастором завтра. Это не значит, что ты уже пастор сегодня. Это не значит, что ты говоришь, что координатор, я больше не буду помощником координатора, я начинаю свой район. Зачем тебе начать свой район? Нашли одну группу, хватит. А потом мы увидим, что получится от этого. Или пастор, я ухожу, я начну свою церковь. Зачем тебе начать церковь, когда ты еще не справишься с молитвенной группой? Я сказал однажды, год или два назад, когда мы закончили практическую школу подготовка лидеров. Я сказал, что если любой лидер в нашей церкви разделился 10 раз или 20, если под ним, от него, из одной его группы, вечно больше 100 человек, что он имеет право быть пастором. Я не буду его препятствовать, потому что он трудится. Я не держу кого-то. У меня нет любимчиков. По труду так и дается. Смотри на все, которые пасторы сегодня. Они не случайно попали сюда. Они имели какие-то результаты. Или, может быть, Бог мне лично сказал, они. Так что, если ты думаешь быть кем-то, тогда тебе надо знать, что тебе надо возле себе образовать цепочка лидеров. Ты как один лидер, посмотри на себя сегодня. Ты окружен лидерами. Кого ты готовишь, кого ты создаешь. Посмотрите возле себя, как пастор, как лидер. Есть ли целая группировка людей, кого ты назовешь твои лидеры, или будущие лидеры, или потенциальные. Видишь ли эти люди возле тебя? Если ты не видишь их возле себя, куча людей, которые под именем лидером, тогда ты плохой лидер. Тогда ты ведешь только толпу. Скажите мне, что случилось, когда за Иисусом следовало столько людей, что невозможно было считать. Сказано, что толпа следовала за ним. Множество народа следовало за ним. Но когда Иисуса поймали, из множества не было ни одного. Народ, множество, толпа расходится во время испытаний. Но лидеры остаются и продолжают делать свои. Лидеры остаются, даже когда тебя уже нет, и продолжают свои дела. Вы слышите меня? Но толпа расходится и пропадает, исчезает. Поэтому не будь человеком, который будет жить бесследно. Не живи бесследно. Вы слушаете меня? А предпосылки человеку жить бесследно на лицо, если он не поднимает лидеров и не окружает себе твоими лидерами. Не важно, сколько людей через тебя проходили или проходят. Если ты над ними не работал упорно, чтобы сделать их конкретными лидерами, это всего лишь толпа. Ты ушел, они тоже разошлись.
А потом никто, они тебе скажут, что они тебя не знают в другой раз. Они назовут других людей их лидерами. Потому что ты не был лидером для них. Так что быть лидером обозначает поднимать других лидеров. Быть лидером обозначает создавать. Бог не создаст за тебя лидера. Бог не поднимет за тебя лидера. Ты должен находить сырье. Ты должен находить сырых людей. Ты должен находить новообращенных и превращать их в лидера через упорный труд. Через упорный труд. Через работа над ними. Через наставление, через поддержки, через учение, через всякие способы. Сделай что угодно, чтобы иметь лидеры возле себя. Поэтому отметьте себе это слово. Лидер не бывает в одиночку. Не бывает лидера в одиночку. Напишите, если вы хотите. Не бывает лидера в одиночку. Если ты лидер, вокруг тебя будут вращаться люди. Если ты лидер, вокруг тебя будут вращаться люди. Если ты станешь, где-то 10 человек должны стать вокруг тебя. Ты говоришь, у меня нет таких людей пока. Я не авторитет для своих людей. Меня не уважают. Тогда найди быстро те, которые тебя будут уважать. Найди быстро тех, для кого ты будешь авторитетом. Если хочешь, евангелизируй их, находи из миру. Приближай их к тебе из миру. Находи их на улице, находи их где угодно и учи их, так как чтобы они видели твой авторитет. Чтобы они могли сказать, благодаря ему я пришел к Богу. Для меня скажи, что хочешь, он мой лидер. Благодаря ему я кормлюсь, я кушаю духовно. Благодаря ему я состоялся как верующий, я не отошел назад. Благодаря ему я не оступился, я не пропал. Благодаря ему я укоренился в Боге. Благодаря ему я тоже стал лидером. Благодаря ему я состоялся. Кто-нибудь говорит эти слова о тебе? Подумай об этом. Если кто-нибудь говорит такие слова о тебе, никто не говорит. Значит, ты голый пока голый лидер. Это не должно быть так. Это должно быть лучше. Находи таких людей, которые могут стать твоими последователями, твоими воспитанниками. И не будь доволен тем, что они следуют за тобой. Не будь доволен тем, что они возле тебя. Не будь локальным чемпионом. Или как мы говорим, локальным чемпионом. Не будь локальным чемпионом. Вы знаете, что это такое локальный чемпион? А? Всеобщий. Наоборот. Локальный чемпион – это человек, который он крутой, допустим, какой у вас область меньше всего, или сначала у нас есть город, у нас есть страна, а потом область, а потом район, а потом село. Вот. Да, село, скажем село. У нас есть такой, как мы говорим, что у нас наш город районный центр, да? А потом мы имеем в виду областной центр. А потом мы имеем что? Районный центр, областной центр. Не, маленький, какой маленький, самый маленький. Село, во. Допустим, чемпион, вы знаете, что такое чемпион? Чемпион села. Он думает, что не будь чемпионом в селе. Это то, что я говорю. Локальным чемпионом. Это значит, не будь чемпионом в селе, который говорит, я чемпион. В моем маленьком селе, где живет
до 500 человек. Я чемпион! А ты откуда? Чемпион где? В своей области? Нет. Я чемпион в своем районе? Нет. Я чемпион в своем селе. А в своем селе только 200 человек живет. Слушай, чемпион как чемпион. А придет какой-то крутой из города. Задави тебе полностью. Так что не гордись, что ты кто-то, я. Видите, кто, сколько людей ходят возле меня. Я лидер. Это локальный чемпион. То есть не будь такой чемпион, что, видите, что я лидером. Не будь довольным, только что у тебя уже лидеры какие-то следуют за тобой. Имей лучшее видение. Какое видение лучше? Имей стремление, чтобы эти лидеры тоже стали лидерами. Не просто гордиться ими, что вот 5 человек я поднимал. Но чтобы не только их поднимал, чтобы ты поднимал их и распустил их. Пускай они начнут поднимать еще по 5. И ты собираешь других новых. И поднимаешь их. Не будь довольны, что вот я того поднял, того. И хвастись. Это локальный чемпион, так говорит. Ты говоришь, мы называем чемпиона, а ты тоже выходишь, ты оказываешься чемпион всего лишь села. А тут есть чемпионы областей и районов, они даже не поднимают руку. А ты поднимаешь руку. Тут ты вообще. Здесь чемпионы мира выступают, а ты говоришь чемпион села. Ты веселствуешься вперед. Кто ты такой? Мы ищем мировых чемпионов. Мы ищем людей, которые возьмут село и город. Мы ищем людей, которые скажут, что мне недовольно это. Я хочу идти дальше для Господа. Это значит просто, не будь локальным чемпионом, просто значит, не будь довольным тем, что у тебя есть. Имей лучшее видение. И смотри дальше. Попробуй. Поставь себе цель. Не просто реши свою проблему маленькую. И ты думаешь, моя проблема самая большая. Ты не знаешь, что... Подруга, ты не знаешь, какая моя проблема. Если бы ты знала, какая у меня проблема. Если бы ты знала, что мне муж, я еле-еле вижу. Слушай, успокойся. Не только твоя проблема есть на свете. Мир более прекрасный. Мир чудесный. Только если ты можешь отложить твою проблему в сторону. И искать Иисуса. И искать Бога. Ты обнаружишь, что оказывается, что кроме моей проблемы еще есть прекрасный мир. Это то же самое с людьми, которые приходят к тебе. Ты скажи им, ты отложи твою проблему, возложи на Иисуса. И стремись стать кем-то у Иисуса. Обладай себе Иисусу как оружие. И скажи ему, Иисус, просто подними меня. Используй меня. Я готов идти на весь мир. Все расстояние. И мы говорим сегодня о лидере. Что лидер понимает других лидеров. Лидер понимает других лидеров. Это значит, в твоих поисках лидеров, ты должен не быть доволен. В этом году я лично как пастор ставлю себе задачу, поэтому я работаю здесь по пятницам очень максимально, поэтому я давлю вас, чтобы это родилось в вас, чтобы вы тоже понимали. Я хочу, чтобы в результате этих всех лекций и так далее, чтобы в нашей церкви до 90-90 года было 1000 четких лидеров. Когда 1000 будет лидеры, только лидеры, я не буду переживать о церкви тоже. Пускай тогда 5000 будет церковь, или 6, или 8, или 10 тысяч, тогда 1000 лидеров хватит. Как минимум. А потом будет уже дальше сели другие. Поэтому, если ты ходишь сюда, ты не будешь внизу сужиться. Бог имеет план для тебя.
чтобы понять тебе вещи твои мечтания. Чтобы понять тебе вещи, чем твои цели, твои стремления. Так что поставь себе высокую планку. Алло? Вы здесь со мной? Поставь себе хорошую цель. Это поможет вам. Вы слышите меня? Запомните такие слова, что и лидер не бывает как в одиночку. Если он лидер, возле него есть много ростники, или как мы говорим, ростки, которые растут возле него, которые тоже становятся лидером. И дальше так идет. Этот брат так мне бросал вызов. Это он может это достичь за 1 год. Я сказал, если он это сделает, я ему куплю машину. Даже если у нас не будет средства в церкви, я сказал, чтобы остальным ничего не купили, только все ради выложиться. Потому что в этом году мы использовали около $10 000 на подарки эти. Столько на подарки, те, которые отличались 50 человек. Это не шутка. Я сказал, что лучше дать ему одному это, если он действительно это сделает. А я знал, что он это сделает. Потому что, по крайней мере, у него будет 100 домашних групп. У одного брата, лидера. Он даже не координатор. Но у него такая верность в других направлениях, что это не хвастовство. Я уже видел сам его верность. Все возможно. Люди, которые могут мыслить, которые не дают Богу, которые не ограничивают Бога. Я, конечно, не за демагогию. Когда он это сказал, я говорю, не говори мне ерунду. Но дай мне планы. Оказывается, у него планы. Я думаю, я сам удивился. Есть люди, которые просто любят говорить, заявлять и так далее. Я говорю, не говори мне ерунду, дай мне планы. Он говорит, посмотрите, пастор. Он начал мне показать планы конкретные, заэтапно. Я говорю, ты смотри. Хорошо, не надо тебе 300, давай опять 30. Даже если ты 30, а я уже видел сам, даже по этим планам, что у него минимум 100 получится. Схватка такая хорошая. Так что лидер вот так мыслит. Лидер ищет новые поля. Лидер ищет новые перспективы. Лидер ищет новые территории, которые нужно захватывать. Новые территории, которые нужно захватить. Новые территории, которые... Лидер говорит, какие дома возле меня еще не спасены. Где я еще не евангелизировал. С какой сосед еще не слышал об Иисусе. Дай, ну-ка я посмотрю. Сколько у меня евангелизационных листов осталось? Сколько у меня осталось, это самое, еще человек, кто не евангелизирует? Сколько у меня еще не закончили лидерские школы или курсы? Он дает себе всегда, он всегда ищет. Кто-то 2 дня назад, да, 2 дня назад ко мне пришли пастыря. Один из Киева здесь. Другой из другого города. Когда тот, который из другой города услышал, что со мной разговаривал тот, который из Киева, он не маленький пастор. Он церковь, авторитетная церковь, которая больше, старше нашей, не больше, но старше нашей церковь. И тот мне звонил пастор, говорит, я хочу прийти к тебе, просто пообщаться. Иногда пастыря приходят, чтобы только посмотреть и просто назидаться. Это хорошо, это смирение пастора, только может это делать. И тот из другого города тоже слышал его и сказал, если спасение тебя примет, я специально приеду, чтобы тоже попасть ему на встречу. А то я его вижу только по конференциям и на собрании. И, конечно же, они не знают, что я такой, конечно же, любое время, просто позвоните, мы договоримся. И они приехали ко мне в офис.
И они сначала были удивлены, что им надо было ждать час. А потом они вошли ко мне, потом, пока я принимаю их, я не люблю терять время. Пока я принимаю тебя, я делаю много массу других вещей. Звону, говорю кому-то, что-то призывал. То есть время не должно идти. Голова всегда работает. Что еще не сделано где-то? Я всегда проверяю все, что-то еще. Кому я дал повеление, это инструкцию, кто еще мне не сообщил. Кто еще не дал отчет. Всегда думаю. И это нормально. И когда они это видели, они сказали, да, наверное, тяжело тебе. Я говорю, почему? И у тебя столько дел, сколько работ, сколько нужно делать, сколько здесь. Как ты выживаешь, как ты... А я говорю, я вам скажу, мы наоборот, маленькие пастыря, один из них 400 человек у него в церкви, другой из них 200 человек. И говорит, мы маленькие люди, мы даже иногда не знаем, что делать в день. Мы только ждем, чтобы воскресенье пришло, чтобы проповедовать. Чтобы ждет, просто мы не знаем, что делать. Ну, как тратить время, слишком длинный день. Слишком много времени. Они говорят, что, а ты, мы видим, что у тебя даже не хватает дней, не хватает даже часов, чтобы работать. А мы говорим наоборот, чтобы нам делать. Один пастор сказал, который из Киева говорит, а я думал, что они делают в офисе, эти пасторы? А я говорю, чтобы мне поехать в офис делать сегодня? Что мне делать? Вообще. Что? Опять я стою сегодня, опять сегодня надо идти в офисе. Просто сидеть там, что делать? А я говорю, слушайте, и у меня бывают такие ситуации, когда я вижу, что вроде бы все уже сделано, все наладено. Я не вижу, но когда я вижу, что у меня такое состояние, что я не вижу, что мне надо делать сейчас, я знаю, что у меня проблема. Я говорю, что когда у меня нет даже проблемы, которые нужно решить, я создаю из себя проблемы. Как только что я решил какую-то проблему, я ищу новую проблему, которую нужно будет решить. Как только что какая-то горе, покорил, я ищу какую-то следующую. Я создаю ситуации всегда. Какая еще не сделана? Что еще? Я не хочу приучить себя лень. Никогда. Лень не делает человеку честь. Библия говорит, что руки ленивые опустятся. Руки ленивые обеднятся. Я не хочу. Поэтому я всегда думаю, моя голова всегда работает вот так. И я благодарю Бога, я учусь сейчас работать, жить сегодня и работать за 10 лет, за 15 лет вперед. Но пока мне получается работать за 5 лет только вперед. И все то, что я делаю сейчас, я стараюсь, по крайней мере, я сею на сегодняшний день плоды на 5 лет вперед. Я вижу 5 лет, и оттуда я иду сюда. Я вижу 5 лет вперед, и отсюда я двигаюсь сюда. Потому что здесь сегодня слишком маленький. Надо смотреть дальше. И покорить горы, которые впереди. Даже если, просто человек такая штука, что нужно всегда контролировать его. Нужно всегда управлять и так далее. Но если бы не так, я уверен, что даже если я умру или меня уберут, если люди просто будут двигать того, что я устанавливал, принципы, которые я устанавливал, эти принципы самостоятельно, как часы, могут работать. Хотя бы, по крайней мере, в следующие 5 лет. Можно экспериментировать. Только то, что я... Но не получится так, потому что люди всегда... Даже я живу. Люди не делают то, что я говорю. Тем более, когда я не буду. Всегда надо контролировать все. Но в принципе, я просто говорю вам принцип. Мышление лидера.
Поэтому иногда даже мне жалко, когда мы собираемся слышать такие проповеди. Хотелось бы, чтобы вся церковь слышала. Но они еще не готовы. Но некоторые люди захотят слышать, но они уже будут слушать только по кассете. Но вы, которые имеете возможность, почему бы не быть делателем того, что вы слышите? На 9 часов я тоже учу, я теперь там уже учу больше пасторей. То есть попозже. Но эти пастыря, я учу их уже не то, что я вас учу. Я не учу их принципы духовные, как здесь я учу. Здесь я учу духовные основания. А там я только учу в основном принципы построения церкви, структуры, мудрости, ну, такие просто уже практические вещи, которые придется сталкиваться. Это тоже хорошо, но если ты не будешь теоретически грамотный, ты практически ты будешь беспомощный. Ты знаешь, вроде бы, что надо что-то делать, но ты не будешь как делать. Я знаю, что надо это делать, но как не знаю. Потому что не хватает духовных запасов. Поэтому я говорил им, это пасторам, вот почему они здесь, что я хочу, чтобы вы закончили и ту, и другую. Школа подготовка к служителям и школа пасторская. Тогда вы будете полноценными лидерами, полноценными пасторами. Евангелие от Марка 1:17. Главный смысл, который я говорил с вами сегодня, лидер должен поднимать других лидеров. Они не падают с неба, Бог их не пришлет тебя из какой-то другой церкви. Беда многих церквей, многих лидеров, многих пасторей заключается в том, что когда они начинают церковь, я должен вам признаться в этом, что когда я тоже начал церковь, я в разуме понимал, теоретически понимал, что я должен поднимать лидеров, что мне нужно соработники. Теоретически понимал. Но практически, когда я строил церковь, я начал правильно. Обычно, как люди начинают церковь, евангелизация, и церковь поехала, и аллилуйя, сразу очень имею крутую церковь. Но я так не начал церковь. Хотя я уже был евангелистом по телевизору, я был телеевангелистом. Я мог делать крутую евангелизацию сразу. Но Бог мне подсказал через одну мудрость такую, что сначала просто собери маленькую группу людей, 10, максимум 15 человек, и учи их. Не гони за природу, не гони за людей, не гони за толпу. Потом, я всегда тогда говорил, что ты подготовь лидеров, толпы пойдут за лидером. Лидеры привлечут людей. И я говорю, что я работал так, именно так и делал. Я поднимал лидеров. Но вы знаете, всегда легче, когда возле тебя есть люди, которые, допустим, когда ты только начинаешь церковь, люди, которые начинали церковь с нуля, они понимают, что я говорю. Когда ты начинаешь церковь, один особенно, даже если ты имеешь какие-то людей, ты всегда где-то хочешь, чтобы были опытные, верующие рядом, закончили библейскую школу, какие-то духовные помощники, чтобы они уже готовы пришли. Вот. Даже я, когда я готовил этих людей, за одной мысли я допускал, о Господи, может кто-то перейдет к нам из другой церкви. Первый раз. Может кто-то перейдет, может кто-то пойдет, готовый. Хотя Бог мне сказал, не принимай людей. Но человеческая плоть. Может какой-то из лидеров, помощников, каких-то пасторов придет, какой-то лидер придет. Конечно, если бы мы пришли, я бы не против. Это была бы какая-то помощь. Но вы знаете, когда они начали приходить,
Они начали приходить, когда мне уже они не нужны мне уже. Аминь. То есть, они начали приходить, когда я уже не замечаю их. Я уже, то есть, что я имею в виду? Всегда плод хочет, чтобы были готовы лидеры. Но факт заключается в том, что их не будет. Значит, если они будут, и это не Бог привел их, они создадут тебе больше проблем, чем пользы. Они принесут тебе больше неприятностей, чем без них. Вы слышите меня? Так что, братья и сестры, только если Бог действительно говорил этим людям, тогда они будут готовы быть от убольшей сами у тебя. Они будут готовы быть от, я не знаю, кем угодно, они только служить, потому что Бог сказали. Но если ты хочешь лидеры, они захотят быть лидерами. И еще больше захотят, что ой-ой-ой. Потом они захотят твои кресты, твой престол, твое место. Потому что ты отель готовых лидеров. Вот на тебе готовые лидеры, которые свергивают, свергнут тебя. Тебе нужно выращивать твоих. Тебе нужно поднимать тех, кого тебе Бог дает. Марка 1:17. И сказали им Иисус, идите за мной, и я сделаю вас, на английском написано, и я сделаю вас ловцами людей. Это так в новом переводе написано. Идите за мною, и я сделаю вас ловцами людей. Иисус не искал готовых рыб, готовых ловец, ловцов. Иисус не искал готовых ловцов, Иисус не говорит, что пускай приведут ко мне воспитатель, ученики Иоанна. Пускай и Бог пошлет Илия и Моисея воскреснет их из мертвых. Пускай они здесь будут готовы гиганты после меня. У них авторитет. Моисей особенно, его законы до сих пор ждут. Если бы Бог мог его воскреснуть из мертвых, и чтобы он пришел и сказал, я есть Иисус. И чтобы он сам стал одним из моим учеников, я бы имел авторитет сразу. Иисус не делал это все. Он находил простых людей из разных, жизненных слоев. Из разных слоев жизни. Он нашел ловцев рыб. Он нашел, кого он нашел еще? Он нашел метры. Он нашел просто простых людей. Он нашел безработных. Он нашел бизнесменов. Он нашел просто простых людей. И что он приложил им? Следовать за ним. Братья и сестры, следовать за ним. Отметьте себе это. Следовать за мной. Следуйте за мной. Лидер – это человек, за кем люди всегда следуют. Напиши себе это. Если ты лидер, ты ведешь людей. Ты не просто говоришь, что я лидер этой домашней группы, меня поставили, и твои люди, ты говоришь одно, они делают другое. Ты говоришь им да, иди, они говорят, мы не хотим идти. Тогда ты не лидер, ты говоришь, хорошо, не хотите сидите. Если ты лидер, ты говоришь, не хотите идти. Если вы ходите в эту группу, если я ваш лидер, я прошу вас, давайте, пожалуйста, давайте пойдем. Они скажут, мы не хотим, мы не привыкли идти. Я прошу вас, Бог вас привел, поэтому посмотрите слово, написано так, давайте пойдем. Они скажут, мы не все равно не пойдем. Тогда уже, если вы не пойдете, найдите себе другую группу. Первый раз, второй раз, третий раз, можно еще гладить головой,
Но, когда уже 3 раза они не хотят меняться, слушай, Бог тебя поменял, Бог тебя привел в церковь, не чтобы ты стал таким жирным всю жизнь. Чтобы ты остался такой жирным. Бог хочет, чтобы ты занимался, потерял несколько весов, несколько лишних жиров. И чтобы ты стал подвижным. Бог не привел тебя сюда, чтобы ты остался депрессионным всю жизнь. Бог хочет, чтобы ты стал человеком. Бог хочет, чтобы ты стал улыбаться. Бог хочет, чтобы ты стал евангелизироваться. Бог хочет, чтобы ты стал ходить по домам. Бог хочет, чтобы ты стал молиться. Бог хочет, чтобы ты стал делать ночную молитву. Тогда ты уже можешь говорить людям конкретно. То есть, за лидерами всегда следует. Иисус говорит, следуйте за мной. Следуйте за мной. Он не разговаривал с ними, он не торговал с ними. Пойдете со мной или нет? Последуйте за мной или нет? Я, конечно, не насильник. Я не буду вас насиловать. И так далее. Следуйте со мною. Четко. Одно направление. Если не хочешь, останься. Но зато те, которые последуют, я сделаю их кем-то. Слушай, ты не можешь последовать за Иисусом и не быть кем-то. Что вы понимаете, я сегодня нет? Я говорю, ты не можешь следовать за Иисусом и не быть кем-то. Потому что если ты последуешь за ним, он превратит себя в кого-то. Он превратит тебя в кого-то. Следуй за мною и будьте ловцами человеком. Следуйте за мной. Следуйте за мной. Если ты лидер, ты можешь тоже говорить, как Иисус. Что давайте пойдем. Толкать людей за собой. Взять людей за собой. Возжигать людей за собой. Вдохновлять людей за собой. Давайте пойдем, мы станем большая домашняя группа. Давайте пойдем, у нас будет много домашних групп. Давайте пойдем, мы будем кем-то. Иисус доверит нам что-то другое. Иисус даст нам что-то большое. Следуйте за мной и сделаю вас ловцами человека. Слушай, когда ты следуешь за Иисусом, Он тебя сделает кем-то. Я был никто, я последовал за ним, Он меня сделал кем-то. Я был никем, Он превратил меня в кого-то. Машака, ахала, ахаса, моронто. Ты говоришь, это нереально. Я есть живое свидетельство. Того, кого Бог превращает из никого в кого-то. Из никто в кем-то. Я не важно и не имеет значения, насколько ты никто, насколько ты ничтожный. Насколько твоя жизнь не предсказывала и не обещала тебе ничего значительного. Мне нужно только одно. Мне нужно, чтобы всем сердцем, всем совестью, всей душою следовало за Иисусом. Мне только одно нужно. Мне нужно, чтобы ты только принял решение оставить сети ревных. И чтобы ты последовал за ним. И посмотришь, сделает ли он тебя кем-то или нет. И посмотрим, способен ли он превратить никто в кого-то или нет. И тогда посмотрим, он умеет, дать судьбу, у кого нету судьбы или нет. И тогда посмотрим, дорогие мои, Иисус держит за его слово или нет. Если ты можешь всем сердцем следовать за ним, принял 100% решение, и тот, который видит душу и сердца, не только уста видит, но и сердца, сделает тебя кого-то. Следуйте за мной, и я сделаю вас кого-то. Иисус не полагался на Бога Отца, что Он пошлет Ему ловцов
как он написал, ловцов живых душ? Да, ловцов человеков. Он не полагался на Бога Отца. Чтобы тот послал ему готовых ловцов человеков. Иисус знал, что ему придется трудиться. Он должен сделать их. Он должен сделать их. Если он сам их не сделает, Бог за него не сделает. Кто-нибудь слышит? То же самое с тобой. Не жди, что из какой-то другой церкви перейдет к тебе кто-то. Из какого-то другого района перейдет к тебе готовые лидеры. Из какого-то другого служения перейдут к тебе готовые лидеры. Кто-то обратился ко мне, давайте распустим группу, допустим, прославления или театральную или что-то, чтобы они не делали свои домашние группы. Давайте пускай они идут на домашние группы. Я говорю, нет, я это не сделаю. Это церковь свободных людей. Если они хотят идти на домашние группы, себе свое служение, пускай они делают. Ты находи других людей. Находи те, которые не ходят пока на домашние группы. Находи те, которые на улице гуляют пока. И найди себе членов домашней группы. Не сделай это за счет тех людей, которые уже определили себе свое направление в жизни. Поэтому лидеры, и помощники, духовные советники, которые обратились ко мне с такой просьбой, они не понимали, почему я отказался. Но я отказывался от таких просьб, потому что я знал принципы, под которыми Иисус строит. Вы слушаете меня? Он берет на себя ответственность. Напиши себе еще дальше. Лидер – это человек, который берет на себя ответственность. Я сделаю вас. Он не отдает ответственность сделать их кого-нибудь. Он не возглавляет эту ответственность на самих людей. Он говорит, я сделаю вас ловцами. Иисус не уходит от ответственности, от работы. Иисус не тратит свою голову, чтобы избежать ответственности готовых людей, готовых замен, готовых лидеров. И ты не должен то же самое. Ты не должен убежать от этой ответственности. Потому что ты христианин. Ты маленький Христос, маленький Иисус. Ты должен поступать, как Он поступает. Спасать людей и помочь людям быть кем-то.